Дорогие друзья, вот мой новый объект, камин. Собран у нас с ручной формовки кирпич на черный шов. Кладочная смесь у нас черная. Задвижка у нас поворотная стоит. Внутри все у нас кирпич жаростойкий. Вот так все у нас выглядит. Все выполнено качественно, профессионально. Все чистенько, аккуратно. Вот сами видите, что все работает. Все хорошо, все вытягивает, все просто замечательно. Клиент в восторге.